Сегодня мы тупо такой используем для бутылки, неужели? Штопор. А, штопоры. Ну, очень у него красивое видео, да. Подписывайтесь на канал, ставьте ссылочку в описании внизу. Теперь начинаем. У него есть вот такие уголки. Странно. У кого это вот такие уголки? Так, у нас крепкий, его можно содержать. Бутылку можно эту пробить мимо. Но боюсь, что поломай свой телефон. Вон рядом с моим. А теперь мы спро... Такой штопор стоит сколько? 65 гривен. 65 гривен. И не, им можно говори, открывать вино. И им можно открывать вино, пиво, все Потому что папа поломал. Потому что мой папа поломал, я не знаю, я его купил. Я И его... покажи, да, можно закрывать бутылку тем штопором. Вот с резиночкой, с резиночкой она. У Сёма закрывать штопор. Да, бутылку, все покажи, можно закрывать. Ой, сын. Да, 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 да. И можно закрывать так да, бутылку. А чем мы разъездим? Сегодня у нас есть еще вот такая...